Добрый день, друзья мои. 3 часа дня, 19 сентября. Сижу без электричества, свет отключили, потому что порывы ветра просто невероятные какие-то. Вот хочу вам показать, что у нас творится. Буквально вся почти листва вон облетает уже. Ветрище клонит все деревья. Вон, смотрите, что творится. Смотрите. На стекле это капли дождя. Дождь налетает постоянно. То дождь, то вот этот вот сильный ветер. Просто все шумит. Крыша шумит. Так страшно. Того и гляди унесет все крыши. Вот я посмотрела, что у меня творится в цветочном моем садике. Упали все мои, сейчас покажу. Вот смотрите. Упали все мои хризантемы. Вышла, 2 куста связала, но ветер просто с ног валит. Зашла вновь в дом и уже потом не вышла. Один кустик вот не привязала. Вон, посмотрите. Смотрите, какой ветер. Просто не ветер, а ветрище. Шумит невероятно. Сейчас попробую открыть окно. Попробую сейчас открыть окно и показать вам. Послушайте, что творится. Я не знаю, электричество, наверное, отключили. Вода не замкнули, не порвала. Но творится ужас. Ужас. Все шумит, все гудит. Вот я думаю, что мою яблоню сломает. Она, во-первых, еще с яблоками. И такой ветер. Просто невероятно ветрище. Вон провода к дому. Все еле-еле выдерживают. Вот такая ветровая сегодня у нас. Погода ветреная. Ветровая нагрузка на наши. Мы остались без света. Отключили у нас уже 2-й час. Нет электричества. И вот так вот все колышется. Вот. За домом сейчас выходила, там у меня все мои георгины сломала. Вот погода, да? Если нет мороза, не убила, так все сломала. И вот так вот все. Невероятный ветер. Очень сильный. Такие порывы, что он нам принесет, наверное, зиму. Слышите, как шумит? Вот такое ветрище. Васечка у меня нос спрятал, лежит в кресле. Вот так вот. Когда Вася прячет нос, это точно погода испортится.
Ну и вот опять ливень. Опять дождь похлестал. Вот там черная земля, смотрите, из дички вся листва облетела. Желтое все. Дичка яблонька уже вся стоит обнаженная. Вот такая погода у нас за окном. Друзья, вот. Все идет с запада. Вот там у нас Уфа, западная сторона, вот все оттуда идет. И ветер такой оттуда дует. Ой. Вот еще с веранды покажу, как на речке. Вон, как деревья колышутся все, смотрите. Мой виноград на беседке треплет. Я сейчас ходила, убирала, там у меня все улетело. Со стола все улетело. Даже бутылочка была с жидкостью для розжига. И тоже ее ветром унесло. В общем, вот так. Вот такая у нас непогода. Вон там дом строится. Стропила уже поставили. Наверное, надо закрывать крышу. Но в такую погоду, конечно, ничего не закроешь. Непогода. Что еще будет ночью? Посмотрим. Вот хотела показать вам, какая у нас погода уже. Черемуха вот соседская тоже облетела. В общем, холодно и ветер. Уточки мои, наверное, улетели. На речке сейчас смотрела, их не было видно. Пришла к нам осень. Холодная, с дождем и очень сильным ветром. Все, друзья, вам я желаю хорошей погоды. Пока.